Друзья, всем привет! Сегодня у нас необычный формат, и мы предлагаем погрузиться в него вместе с нами. Целый месяц мы ходили на концерты, и когда я монтировала влог, я не знала, какой концерт вообще вставить во влог. И тут у меня появилась одна гениальная идея. А почему бы не спросить у наших подписчиков, то есть у вас, и не выбрать тот концерт, который будет для вас самым лучшим, ярким или спокойным, ну и выбрать вместе с нами, так сказать, в прямом эфире. Да, я думаю, будет здорово. Мы поделимся с вами своими впечатлениями, а вы скажете, какой концерт понравился именно вам, именно тебе. Ну что, поехали? Так, ну что, первый концерт. Мы сходили на Imagine Dragons. Где-то за месяц или полтора мы купили билеты. Даже за пару месяцев, наверное. Очень сильно я мечтала сходить и попасть на их концерт. Аленина любимая группа. Ну, не любимая группа, я просто очень много слушаю музыку Imagine Dragons. There's nowhere we can hide. No matter what we breathe, we still are made of green. This is my kingdom come. This is my kingdom come. Но хотелось попасть действительно на концерт и послушать вживую, как это звучит. Он проходил в Сан-Исидро, и до туда ехать вообще где-то час, да, или 40 минут. Ну, по-хорошему, если нет пробок, то... Если без пробок. Но мы ехали туда 2 часа, очень долго, по пробкам. Это был четверг, мне кажется. Я не знаю почему, но в четверг и людей много в метро, и в автобусах, и огромные пробки. Почему? Но наша таксист сказала нам, что обычно нормально туда добраться, а сегодня, видимо, из-за концерта. Давай про концерт. Что, как добирались? Ладно, бог с ним. Концерт бомба был вообще. Супер круто. Это, наверное, в плане звука. Представление. Светового оформления самый крутой концерт, на котором я когда-либо был. Вот. Несмотря на то, что я не такой большой фанат Imagine Dragons, как Алена, но прям мне очень сильно понравилось.
Ты что скажешь про сам концерт? А я хочу сказать про то место, где проходил концерт. Мне кажется, я в первый раз была на ипподроме, где поставили огромную сцену, было настолько много места, что вот такой толкучки, как обычно происходит на концертах, ее не было. Ну, я знала практически каждую песню. Было круто вообще, невероятное шоу. 2 песни, я не знаю, мы сняли их или нет. Песня «Sharks», когда женщины, переодетые в акул, вышли на сцену и начали танцевать. Вот, это было очень круто и мило. Он потом с ними обнимался. И, наверное, видели, я не знаю, кто-то видел, может быть, видео в Инстаграме. Это с концерта в Аргентине перед тем, как спеть «Believer». И в момент, прям вот перед припевом, в этот момент молния просто сверкнула, и все закричали от того, что насколько это было мощно. Вообще было невероятно круто. Это мне потом рассказали. Но я потом тоже увидела в Инстаграме такое видео. Да, мы живьем не видели, потому что это как-то сбоку от сцены было. Ну, классный концерт. Вообще стоит сходить. Крутой вокал, крутое оформление. Телевизоры были с 2 сторон. И еще отдельно стоит заметить, что потом пошел дождь, и добираться ночью из Сан-Исидро, когда там был концерт, по дождю очень либо дорого, либо тяжело найти. Но мы, да, кое-как в результате нашли таксиста на индрайве, который нас довез на очень смешной машине с разбитым лобовым стеклом, но зато не очень дорого. Где-то в 1:00 ночи мы приехали только домой. Сели кушать курочку KFC. Я не помню этого момента. Мне, наверное, действительно понравился так концерт. И момент уезда, да, он был довольно долгим. А курочка KFC, наверное, запомнилась тебе. Я обожаю курочку KFC. Мы были в Сан-Исидро в первый раз. Это была практически ночь. Нам очень понравилось там ночью, хотели бы туда съездить днем. Если бы вы хотели увидеть в наших роликах обзор Сан-Исидро, обязательно пишите в комментариях. И мы обязательно туда съездим и поснимаем. И не забывайте ставить лайк и подписываться на канал. Субскрибы. Смотрим следующий концерт, куда же мы там ходили. Погнали. Всем привет! Идем на концерт. Так, ну что, второй концерт. На второй концерт я пригласил Алену. Она не знала, куда мы идем. И мы пошли в театр Колонн. Я купил билеты, онлайн их можно купить, оказывается. И там был концерт классической музыки. Не то, чтобы мы фанаты классической музыки, мы очень любим музыку и разную, но нам хотелось посмотреть на сам театр внутри. Да еще и концерт был. Мне не хотелось. Я не знала, что я пойду в театр Колонн. Не, ну в целом нам хотелось, и мы думали о том, что надо бы его посетить. Потому что снаружи выглядит величественно. Тяжеловато сидеть, концерт классической музыки долгий. Там были, кто у нас был? Моцарт, Шостакович. Шостакович, да. Шостакович и Бетховен, да? По-моему, Моцарт, Шостакович, Бетховен, да? Так, Да, в таком да. порядке.
Но музыканты играли потрясающе, акустика вообще восторг. Потом погуглили, оказывается, в плане акустики по некоторым рейтингам Театр Колонн входит в топ-3 акустических сцены мира. Ну и зал, что за зал, какой он величественный. Все колонны, барельефы, рисунки. Просто восторг. Ну да, зал действительно огромный. Единственный минус, что мы сидели сбоку, и почему-то сиденья устроены так и поставлены, что ты не видишь целую сцену, что тебе нужно наклоняться, чтобы увидеть еще там других музыкантов, которые сидели. Я вообще не специалист по музыке. Для меня первая часть, она была, да, интересная, потому что мне нравится звучание многих инструментов. А когда был Шостакович, там были в основном скрипки, да. Там же концерт для трубы с фортепиано был. Труба, фортепиано и скрипки. Ну, фоном оркестр, да, играл. Мы выполнили миссию, наверное, действительно, посмотрели Театр Колонн изнутри. И еще я удивилась, что там стоячие места. Сзади нас стояли люди. А самое интересное, это цена билета. Да, за билеты мы заплатили по 5000 песо. Чего-то такое, 5800 тут будет, наверное. Цена одного билета, вот представляете, столько, да. Хороший экспириенс. Да, потрясающе. Здорово провели время. Обязательно пойдем еще и вам рекомендуем. Ну а мы плавно переходим к следующему концерту. Да, давай посмотрим, что у нас следующее было. Это был последний концерт. И как он тебе? В памяти он еще свежий, помню я практически все, потому что это было буквально неделю назад. Мы сходили в Гранд Рекс. Рекс у нас карточка. Купили билеты, хотели сходить на мюзикл какой-то новогодний. Потому что, как видите, у нас уже новогодняя атмосфера, у нас стоит елка. Фелис Навидад. Да, с наступающим вас Рождеством и Новым годом. И хотели немного зарядиться атмосферой Нового года, поэтому мы сходили на мюзикл, который называется... Название будет тут. На самом деле, что-то там с кино связано. «En las películas» что-то, да? Да. Там пели. Был оркестр. И были разговоры. ¡Ay, abuelo, qué susto! Pensé que eras un fantasma. Ay, no hay que tenerle miedo a los fantasmas que no hacen nada. Можно назвать мюзиклом с оркестром. Я думаю, да. К тому же там была одна линия, через которую все шло. Вот там дедушка с внучкой, там что-то. Скрудж. Да. Рассказывали историю Скруджа и говорили в целом о Рождестве. Te sigo. А музыка из «Один дома». Он, кстати, по-другому называется. Тут, помнишь, нам говорили профессоры. И напишите в комментариях, как это называется на испанском. Мне понравилось начало, потому что я не думала, что будет так много детей. Они все вышли на сцену, пели, было очень красиво, мило. И
и ты сидишь, умиляешься. Во-первых, вокруг тебя дети, ну и на сцене все они пели, танцевали. Mi alma hacia todas partes, aunque no se ve. Боже, такие классные постановки. И был и Санта-Клаус, и Гринч. И они между рядами ходили. Ке, Санта-Клаус, Папа Ноэль. Папа Ноэль, да. Если говорить о том, что было необычно, удивительно и чему можно выразить респект, дирижерша оркестра, которая была беременная, но вот полконцерта она отдирижировала, а это очень непросто. У меня несколько вопросов об этом, кстати говоря, имеется. Вопрос номер один. В театре продают всякие снеки, которые там можно есть. Понятное дело, что они стоят дороже. Вопрос, насколько честно, на ваш взгляд, или вообще как к этому относятся в Аргентине, можно ли приносить с собой еду какую-то, те же снеки? Вот я могу купить там чипсы в театре, либо я могу купить чипсы в магазине и прийти в театр. Насколько это ок, не ок, напишите в комментариях. Мне кажется, честно. Ну, в том плане, что, наверное, там стоит продавец сухариков, шоколадок, попкорна для тех людей, которые не успели ничего купить или торопятся очень сильно. А мы с тобой приезжаем всегда заранее, мы покупаем водичку, там еще что-то. Но в этот раз мы, не знаю, к счастью или к сожалению для кого-то, мы взяли крекеры с сыром или специей, крекеры с специей, в общем, неважно. За 7000 песо. За 7000 песо, да, прямо в Гран-Рексе. Я вспомнил свой второй вопрос. Вот выступают дети в представлениях. Вот, допустим, в этом представлении выступало очень много детей. Платят ли им за это? И если да, то достойно ли им платят за это? Когда мы выступали в России, где-то я играл в оркестре, допустим, Алена танцевала. Это не было в рамках одного представления, это было в разных городах. Но в целом нам никогда не платили. Платят ли этим детям? Мне кажется, было бы окей, раз вы продаете билеты, заплатить детям. Какая у вас песня ассоциируется с Новым годом и Рождеством? Накидайте, мы с радостью послушаем. Да, мы добавим просто, сделаем большой плейлист и будем слушать на Рождество и Новый год песни, которые вы скинете. А давай мы выберем. Какой концерт из этих понравился Да. больше всего? Imagine Dragons. Но ноль сомнений вообще. Ну, сомнений? А мне сложно. Я думаю, что, давай ради интереса, мне понравился последний концерт, потому что он был живой, интересный. Ну, и я так сидела, как маленький ребенок, радовалась. И тем более Новый год — это мой любимый праздник. Поэтому, конечно же, третий концерт. Ну так что, а для вас? Какой концерт вам понравился больше? Напишите в комментариях.